«Вкусно без слов» – это онлайн-магазин десертов в городе Москва. В знойную летнюю жару меня спрашивают, какой десерт порекомендую из своего магазина. Конечно же, это муссовые десерты, они из белого шоколада, тают во рту, как мороженое. Состоят из тонкого бисквита, начинки фруктовой, ягодной или шоколадной с орехами, хрустящий слой и мусс на белом шоколаде. Муссовые пирожные очень дорого выглядят, поэтому часто их преподносят в подарок.